Джина, где Зевс? Где Зевс? Где Зевс? Тайсон тоже смотрит. Где Зевс, Джина? Где Зевс? Голос? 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 Ты это? Джина, ты это? Ты это? Ты там, Джина? Голос? Вперед, иди возьми. Привет. А ты чё одна? Это ж моя собака, ты не забыл. Ладно. Сегодня с утра. А где ты была-то? И, а ты мы, говоришь, мы пришли. Я думала, мне было вот так. Блин. Мы пришли, может, блядь, устали ждать. Ай, дружок, какой тяжелый стал. Ну ничего. Эй, вы мне игрушку не разорвите. Джина, плюнь. Эй. Молодец. Пускай Тайсон играет без зубы. Да, девчонки? Да. Блин, вижу в новых собак и постоянно удивляюсь, как они быстро растут, блин, а? Офигеть, он уже здоровее тай, Джинки шире стал. Офигеть, такой широкий. Да, Тайсон? Он самый худенький. Да ладно. Сестренка у нас это, пятку сломала. А? У Зевса уже вот у здесь талия шире, чем у Джинки. Ну как, одинаково. Мы худенькие, да, ну нормально, не надо вам быть самым толстеньким. Нам самым толстенькие не нужны, нам атлетические нужны, да? Джиночка, как Джинка? Ну не как Джинка, конечно. Да, как Джинка, не мало. Не, он таким не будет, он будет таком, хорошенький. Квадратник. Квадратник, да. О, кто там пищит? Тайсон не отдаст. Дразнит тебя, да, Зевс? Тазик. О, как интересно ему. Дразнит, да? Скажу, а я не дам. Ну, забирай. Тебе тоже жарко, да, друг мой? Тоже жарко. А мы что-то хотели побегать, и не бегается, не хотят собаки бегать. Тазик, дашь здесь поиграться? А вы там яктерьера встретили? Черенький. Угу.